слева. Это какой клапан? Митральный. М-ку поставим. Так, второе межреберье у левого края это у нас Легочная артерия. Следующее. Что идет? Третье слева, третье справа, серединка. Аорта. Третье слева, пятое справа, серединка. Трехстворчатый. Они слишком близко расположены. Конечно. Ребятки, если я свой фондоскоп попытаюсь послушать хотя бы... Он не обязательно. Не, холодный. Митральный клапан, я все равно минимум 2 клапана затру. Аорту хочу, все равно 2 захвата. То есть я так или иначе захватываю 2 клапана, а значит я не пойму. Да, где же патология? Поэтому у нас есть точки выслушивания. Можно я тебя основательно подчеркну? Мне даже понравилось. Так, митральный клапан у нас между чем и чем располагается? Между Правым? Левый. Вадина, куда тебя? Между левым предсердием и левым желудочком. Поэтому звук с него лучше всего проводится потолще левого желудочка. А левый желудочек это где у нас? Верхушка сердца, пятое межреберье. То есть с него хорошо звук вот сюда. Вот здесь мы его слушаем. Следующее. Следующее, давайте аорту. Аорта, она выходит куда? Вот сюда и вот так вот дугой вниз идет. Отсюда, вот сюда во второе межреберье мы ее передвинем. Единственный клапан, который где проецируется, там выслушивается, оставили здесь. И остается трехстворчатый. Трехстворчатый вот так лежит у нас, потолще правого желудочка, чуть-чуть ниже, да, на основании мечевика. Потому что здесь вот еще сам мечевидный отросток на опросе. Послушай твое сердце. Я в него смотрю. желудок. Я говорю, что там слышишь? Он говорит, первый, второй тон. Я говорю, ты уверен? Он говорит, да. Да. Он говорит, потрясающе, студенты меня обзывают. Он говорит, послушайте. Я говорю, кроме Переславски ничего не слышу. А он там первый, второй тон слышит. Первое, второе блюдо, наверное. Да, наверное. Все, ребятки, 4 точки у нас есть. Но аускультация сколько точек? 5. Как Боткина. Дополнительная точка аускультации какого клапана? Митрального. Вот здесь место прикрепления, 3-го, 4-го, то есть это фактически 4-е межреберье, ребятки, вот 3-е межреберье, вот здесь Боткина, Эрба. Боткина, Эрба. Вот эта точка фактически у нас соответствует клапан аорты. Вспомните, почему туда вы вот эту дополнительную точку взяли. Только при аортальной недостаточности. Вот клапан аорты хорошо не закрылся. Кровь куда пошла? Назад. Назад куда? Желудочка, да. Вот потоку крови всегда шум лучше слышен там, куда возвращается кровь. Вот оно идет сюда обратно, и вот в этой точке диастолический шум при аортальной недостаточности слышен громче, чем на самой аорте. Поэтому вот эту точку дополнительную создали. Но это не значит, что у больных надо слушать 4 точки. Вы же не знаете, есть патология или